Привет, друзья! Сегодня вы выучите 10 корейских выражений, которые очень часто используются в повседневной жизни. Они короткие, простые, но помогут вам говорить как настоящий кореец. Сначала вы услышите объяснение, а потом примеры вживую. Начнем! Если вы хотите по-корейски вежливо сказать «не делай этого», используется специальная конструкция, которая помогает мягко выразить запрет или предостережение. Это уважительное выражение, которое часто можно услышать в повседневной жизни, в транспорте, магазине, ресторане или в разговоре с незнакомыми людьми. Когда вы говорите с друзьями или младшими, можно использовать более простую форму с тем же значением. Обе формы означают «не делай», но отличаются по уровню вежливости. Это базовая, но очень полезная конструкция, которая делает вашу речь естественной и дружелюбной. 사진 찍지 마세요. 사진 찍지 마세요. 사진 찍지 마세요. 늦지 마요. 늦지 마요. 늦지 마요. 말하지 마. 말하지 마. 말하지 마. 울지 마. 울지 마. 울지 마. 걱정하지 마세요. 걱정하지 마세요. 걱정하지 마세요. Это выражение используют, когда вы хотите предложить что-то собеседнику или спросить, хочет ли он что-то сделать. Оно звучит дружелюбно и мягко, подходит для разговора с друзьями, коллегами или незнакомыми людьми в неформальной обстановке. С его помощью можно пригласить, предложить или обсудить планы, пойти куда-то, поесть, встретиться. Это отличный способ начать диалог на равных и проявить уважение к мнению собеседника. Эта форма — часть вежливой разговорной речи, особенно среди тех, кто на «ты», но хочет звучать деликатно. 뭐 먹을래요? 뭐 먹을래요? 뭐 먹을래요? 영화 볼래요? 영화 볼래요? 영화 볼래요? 같이 갈래? 같이 갈래? 같이 갈래? 커피 마실래요? 커피 마실래요? 커피 마실래요? 게임할래? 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 Это выражение используется, когда вы хотите вежливо что-то предложить или спросить мнение собеседника. Оно звучит мягко и уважительно, особенно если вы не уверены, что стоит сделать, и хотите обсудить это вместе. Обычно его применяют, когда приглашают кого-то, предлагают что-то сделать вместе или уточняют, стоит ли что-то сделать. Такая форма помогает сохранить вежливый и деликатный тон разговора, особенно если вы общаетесь с человеком старше, коллегой или в незнакомой ситуации. 같이 갈까요? 같이 갈까요? 같이 갈까요? 뭐 먹을까? 뭐 먹을까? 뭐 먹을까? 문을 닫아줄까? 문을 닫아줄까? 문을 닫아줄까? 이거 도와줄까요? 이거 도와줄까요? 이거 도와줄까요? 내일 만날까? 내일 만날까? 내일 만날까? Это выражение используется, когда вы хотите выразить свое решение или обещание сделать что-то. Оно подчеркивает, что действие зависит от вас, и вы искренне собираетесь его выполнить.
Обычно так говорят в ответ на просьбу или когда хотят заверить собеседника в своих действиях. Например, «Я так и сделаю», «Хорошо, постараюсь», «Я не забуду». Такая форма звучит дружелюбно и искренне и часто используется в повседневных диалогах между близкими, друзьями или коллегами. 제가 전화할게요. 제가 전화할게요. 제가 전화할게요. 조금 이따 올게요. 조금 이따 올게요. 조금 이따 올게요. 먼저 출발할게요. 먼저 출발할게요. 먼저 출발할게요. 숙제 끝내면 전화할게. 숙제 끝내면 전화할게. 숙제 끝내면 전화할게. 미안, 다음부터 늦지 않을게. 미안, 다음부터 늦지 않을게. 미안, 다음부터 늦지 않을게. Это выражение используют, когда говорят о чем-то, что собеседник уже знает или должен знать. Таким образом, говорящий как бы напоминает: «Ты же знаешь, я же говорил». Оно помогает подчеркнуть очевидность ситуации и иногда звучит как легкий упрек, дружеское напоминание или способ добиться согласия. Такая конструкция делает речь более живой и эмоциональной и особенно часто используется в разговоре между близкими людьми или друзьями. 오늘 춥잖아요. 오늘 춥잖아요. 오늘 춥잖아요. 내가 어제도 말했잖아. 내가 어제도 말했잖아. 내가 어제도 말했잖아. 지금 바쁘잖아요. 지금 바쁘잖아요. 지금 바쁘잖아요. 그 사람 한국 사람이잖아. 그 사람 한국 사람이잖아. 그 사람 한국 사람이잖아. 늦으면 안 된다고 했잖아. 늦으면 안 된다고 했잖아. 늦으면 안 된다고 했잖아. Это выражение используется, когда вы сравниваете два объекта, действия или состояния. С его помощью можно сказать, что что-то лучше, хуже, больше, интереснее и так далее, по сравнению с другим. Обычно сначала указывается объект сравнения, затем основной объект, а после — слово, которое подчеркивает превосходство. Это очень базовая конструкция, которая поможет вам легко выражать предпочтения и мнения на корейском языке. 이게 더 커요. 이게 더 커요. 이게 더 커요. 오늘 더 추워요. 오늘 더 추워요. 오늘 더 추워요. 생선이 더 좋아요. 생선이 더 좋아요. 생선이 더 좋아요. 이게 더 매워요. 이게 더 매워요. 이게 더 매워요. 이 길이 더 빨라요. 이 길이 더 빨라요. 이 길이 더 빨라요. Это выражение используется, чтобы объяснить, почему что-то произошло, или указать причину какого-либо действия. По смыслу оно похоже на «потому что», «из-за того что», «так как». Оно соединяет два действия или состояния. Сначала причина, потом результат. Эта конструкция часто встречается в повседневной речи и делает объяснение логичным и естественным. Если вы хотите рассказать, почему вы что-то сделали, почему опоздали или почему счастливы, это именно та форма, которая вам нужна. 피곤해서 일찍 잤어요. 피곤해서 일찍 잤어요. 피곤해서 일찍 잤어요. 늦어서 죄송해요. 늦어서 죄송해요.
늦어서 죄송해요. 배고파서 먼저 먹었어요. 배고파서 먼저 먹었어요. 배고파서 먼저 먹었어요. 날씨가 좋아서 산책했어요. 날씨가 좋아서 산책했어요. 날씨가 좋아서 산책했어요. 아파서 약 먹었어요. 아파서 약 먹었어요. 아파서 약 먹었어요. Это выражение используется, чтобы показать, что что-то происходит регулярно или каждый раз с определенным интервалом. Оно переводится как «каждый», «всякий раз», «по». Так можно рассказать о своих привычках, расписании или повторяющихся событиях каждый день, каждую неделю, по утрам, по выходным. Это очень простая, но полезная форма, которая делает вашу речь более живой и показывает ритм жизни или действий. 날마다 운동해요. 날마다 운동해요. 날마다 운동해요. 주말마다 놀러 가요. 주말마다 놀러 가요. 주말마다 놀러 가요. 사람마다 성격이 달라요. 사람마다 성격이 달라요. 사람마다 성격이 달라요. 수업마다 시간이 달라요. 수업마다 시간이 달라요. 수업마다 시간이 달라요. 나라마다 문화가 달라요. 나라마다 문화가 달라요. 나라마다 문화가 달라요. Это выражение используется, чтобы сказать, что кто-то должен или собирается что-то сделать. По смыслу оно ближе к «сделаю так», «буду стараться», «пусть сделает». Оно может звучать как личное решение, как рекомендация для другого человека или даже как мягкий приказ. Все зависит от контекста и интонации. Часто встречается в инструкциях, правилах, на собраниях или просто в вежливом разговоре. Это хорошая форма, чтобы выразить серьезный настрой или предложить план действий. 실수하지 않도록 하세요. 실수하지 않도록 하세요. 실수하지 않도록 하세요. 늦지 않도록 할게요. 늦지 않도록 할게요. 늦지 않도록 할게요. 운동하도록 하세요. 운동하도록 하세요. 운동하도록 하세요. 조심하도록 하겠습니다. 조심하도록 하겠습니다. 조심하도록 하겠습니다. 물을 많이 마시도록 해라. 물을 많이 마시도록 해라. 물을 많이 마시도록 해라. Это выражение подчеркивает, что кто-то делает только одно действие, ничего не добавляя. По смыслу оно ближе всего к «только» и делает что? Лишь, все время только. Иногда оно звучит как жалоба или упрек. Например, когда кто-то все время играет, только ест или все время работает. В других случаях просто как описание привычки или повторяющегося действия. Это хорошее средство выразить недовольство, удивление или просто акцентировать внимание на чьем-то поведении. 보기만 하세요. 보기만 하세요. 보기만 하세요. 저는 듣고만 있었어요. 저는 듣고만 있었어요. 저는 듣고만 있었어요. 제 친구는 일만 해요. 제 친구는 일만 해요. 제 친구는 일만 해요. 기다리기만 할 거야? 기다리기만 할 거야? 기다리기만 할 거야? 말만 하지 말고 행동하세요. 말만 하지 말고 행동하세요.
말만 하지 말고 행동하세요. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Надеюсь, вам было интересно и полезно. И теперь вы сможете использовать эти выражения в реальных ситуациях. Если вам понравился такой формат, не забудьте подписаться на канал, поставить лайк и включить уведомления. Это действительно помогает нам развивать канал и делать еще больше полезных видео для вас. 다음에 또 만나요. 안녕!